Я ні до кого не йду. Пускай вийде Зарослава, ваша прес-секретар, вийде з народу. Нас чекають вже. Добавити, розширити обеструмлення, то тоді треба не до початку обеструмлення, а вже при обеструмленні і додати там дві години-три години, як вони це роблять. А насчет того, що ви кажете, чи страдають холодильники? кого нема реле захисту, там они страдают. А у многих нема, случае у летних людей, реле захисту нема. Форма вопроса. Почему сейчас в такое время делают дороги, они могут эти денежки отослать на ремонт поврежденного электрооборудования? Это первое. Это вот это первое. Второй вопрос. Как можно, вот вы говорите, с холодильниками? как можно выживать? Если у меня сегодня с полседьмого до пол одиннадцатого света нет, потом в два часа включается и в пол девятого вечера выключается. С холодильника, конечно, морозилка работает, я ничего сказать не могу. А все остальное выбрасывается, раз. И потом, мы не крысы в клетках, правильно? Мы ж люди. Разве ж можно вот так вот по, по столько времени жить без света? Не подключили, 13-й год. У нас уже не работает отопление. Кто хотел поговорить с Зариславой? Давайте сразу с личного сюда, общения начнем. Вы заходите сюда, пожалуйста. Я же не я свой адрес получаем. Подожди Подожди, после Последние того, время. как мы начнем, задам вам вопросы. Просто я хочу вам сказать, не теряйте свою совесть и не, не... В каком и моменте я ее потеряла? Давайте. Давайте. А, вот я не помню... могу Давайте, давайте начну я сначала. Нет, да? Да, давайте. Да. В прошлым летом, с подачи, телеграм-канала, без байды, широко разошлась информация, что мой дом не отключается. Причем я сама об этом сказала на брифинге. Чтобы всем полегчало. В этом году, поскольку проводила компания работы по переподключению жилых домов с линии Критички на другие линии, там, где была такая техническая возможность, она есть не везде, но по моему дому была. Мой дом в очереди 6 -2. Не говорите за себя сейчас, говорите про да, себя. Не не я надо. начну сначала с себя, потому что именно это мне многие ставят вину. И э, почему-то считают, что мне легче жить, чем остальным. Нет, я ровно в таких же условиях. Ровно в таких же. Мы <зывы> должны быть счастливы, Можно от того, вам что вопрос? вам живет. Я, я, я поделить, вопрос. Мы да. давали бриффинг журналистам в институции, да. да? Давали бритинг. Говорили вроде правильно. По да. правилам отключения, по да. лобам, все остальное. Там написано до 7 часов. Да. Вы сказали, мы не нарушаем все остальное. Да. Ну не 7 часов это же не людям, а максимум. Плюс есть те же правила уведомления распределительной компании об отключении. Количество очередей, которые одновременно должны быть отключены в тот или иной период времени, из-за того, что очень большие разрушения в энергосистеме. Мы, к сожалению, такие команды зачастую получаем, что называется в последний момент. После получения команды мы должны переделать график и написать сообщение. На это тоже уходит порядка 15 минут. Поэтому бывает такое, что мы сообщаем крайне, крайне поздно. Это не бывает. добавлял еще час, а не до чего отключать раньше. Смотрите, было, допустим, запланировано 13.30. Отключили 10 в 10.30, да? отключили в 10.30, но сообщилось это 10.42. Угу. Понимаете, ну, так не может быть. Початок відключення, оскільки 13.30 13, було. 13.30. Відключили 10.30. Це вчора. Ну, це відключили. Якщо відключили 10.30, це з, або надійшла вказівка відгада. А інформація здільшенню... 10.42. Куча людей у ліфта. А, я розумію, коли дається команда, наприклад, за 15 хвилин до времени ще коли відключити, це неможливо за 15 можливо. хвилин переробити графік і викласти його в мережу. А людям. А можливо,